нас гуляет. У него деревце стильное, теперь можно здесь дичь подвешивать. Тут порыкивает. Красавец. Это ты Никочку зовешь, а Никочка спит. Она оценит твой вокал определенно. Ну а так в буше, в саванне, в джунглях зовет обычно мальчик. Девочка отвечает, приходит. Может, кстати, самка звать тоже. Ох. Ну и, собственно, понеслась. Все просто функционально, прагматично, красиво. Детеныши в природе. Очень много врагов. Гиены пестрые, собаки дикие, волки, тот самый основной, ну, конечно, львы тоже. Сейчас очень часто стали оба родителя подключаться к воспитанию, я заметил это. Ну, не то чтобы даже к воспитанию, отец больше охраняет, навещает своих. Основную дозу хардкора, конечно, ловит маманя. Самое интересное, что Ника даже не проснулась от таких песен.